такая проблемка. Сильный резиновый скрип спереди. Казалось, как будто пружины скрипят. Или шаровая скрипит, или что-то такое. Или вообще что-то в рулевой. Когда защита была, казалось, что вообще вот тут от рулевой скрип идет. А когда снял, вот за эти места пошатал вверх-вниз. И прям слышно было четко, что вот эта втулка стабилизатора скрипит. С той стороны чуть-чуть скрипит, а с этой прям очень сильно, потому что я водитель, я слышал, как она скрипит. Скрип такой телеги страшенный. Залил я вот здесь ВДшкой вот эти втулки, где стабилизатор касается. Тут залил и с той стороны. Когда схватился вот за сам стабилизатор, вот здесь, где выхлопная идет, за сам стабилизатор двумя руками шатал вверх-вниз. Скрипа не было, вот в чем прикол. Подрамник шатаешь, только сильно надо вверх-вниз его шатать. Он на лежачих полицейских скрипит больше всего. Вот, и тогда будет скрип. Короче, промазал ВДшкой, тишина. Не догадался, поздно я схватился за камеру, не заснял скрип. Потому что когда смазал, скрип пропал, я такой, о, блин, надо заснять. Она, оп, и уже не скрипит. Менял я их, ну, 1020 вот так назад. Оригинальные, сетеровские, по-моему. Или стабилизатору-то 15 лет, выработка есть чуть-чуть. Так что большое спасибо группе ВКонтакте, что сэкономили мое время, что я не лез ни в какие, ни в рулевые, ни в шаровые, ни в гранаты, никуда не полез, ни в пружины. Сразу их смазала, тишина. Так что большое всем спасибо группе ВКонтакте. И Талину спасибо, его комментарии я читал, что скорее всего втулки стабилизатор, так оказалось. Так что в первую очередь их смотрите. А я уже начал на рычагах соленблоки пшикать. Ни хера не помогло. Так что в первую очередь втулки, а потом уже всякие шаровые соленблоки рычагов. Вот, например. Вот я думал, вот эти могут скрипеть. Или что может еще скрипеть? А он же вверх-вниз ходит. Короче, начал тут ВДшкой брызгать. Казалось, дело в более простом. Так что вот этот расходник, походу, каждые 20 тысяч буду менять. На этом все. Всем пока.